В этот день, 14 октября 2024 года, происходит то, о чем астрологи никогда не думали. Звезды выстраиваются в особенный образ, предрекая большие перемены в жизни людей. Это уникальное явление приносит с собой необъяснимую ауру таинственности и загадочности. Многие люди ощущают необыкновенные эмоции, которые невозможно описать словами. Для астрологов это становится настоящей головной болью, так как они привыкли основывать свои прогнозы на точных расчетах планетарных движений. Однако, в этом случае, гороскопы и прогнозы становятся бессмысленными. Никто не может предугадать, какие перемены наступят после этого дня и как это отразится на судьбе каждого человека. Одинаково сильно это затрагивает как скептиков, так и верующих в силу астрологии. Помимо эмоционального влияния, которое это явление оказывает на людей, оно также имеет практическую сторону. Некоторые люди замечают, что после этого дня они начинают видеть мир совершенно иначе. Они обретают новый взгляд на свою жизнь, меняют свои приоритеты и принимают решения, которые раньше казались невозможными. Это связано с тем, что энергия этого дня активизирует личностное развитие и способствует осознанию себя и своих целей. Людей охватывает желание перемен и стремление к самореализации. Некоторые даже начинают новые проекты, решительно двигаясь вперед, вопреки всем ожиданиям и прогнозам. Также стоит отметить, что это явление оказывает влияние не только на жизнь отдельных людей, но и на общество в целом. После этого дня в массовом сознании происходит сдвиг. Люди становятся более открытыми к новым идеям и готовыми к сотрудничеству. Зарождаются новые инициативы и проекты, способствующие прогрессу и развитию. Астрологи, пытаясь разгадать тайну этого дня, ищут новые методы и подходы к интерпретации звездных знаков. Возникают обсуждения и споры, но все согласны в одном: этот день оказался важным и значимым для всего мира. Весь мир с ожиданием ждет наступления 14 октября 2024 года, дня, который уже запомнился всему миру своей загадочностью и необычностью. Это явление вызывает интерес у многих ученых и исследователей, которые пытаются найти объяснение этому феномену. Однако, пока никто не смог найти научное обоснование или логическое объяснение тому, что происходит в этот день. Это добавляет только больше таинственности и загадочности вокруг этого события. Некоторые астрологи полагают, что это может быть связано с глобальным изменением энергетического поля планеты, которое влияет на сознание и перспективы людей. Это может быть ключом к пониманию, почему после этого дня многие начинают видеть мир иначе и принимают решения, которые казались им невозможными ранее. Можно предположить, что это событие будет иметь долгосрочные последствия, влияющие не только на отдельных людей, но и на всю планету. Это может стать новым рубежом в истории человечества, перевернувшим привычные представления и открывшим путь к новым открытиям и достижениям. События, происходящие 14 октября 2024 года, вызывают не только интерес у астрологов, но и научное волнение среди физиков и космологов. Некоторые ученые предполагают, что это может быть связано с уникальным положением планет в нашей Солнечной системе, которое создает энергетическую волну, оказывающую влияние на Землю и все живое на ней. Есть теории, что эта энергия может воздействовать на нашу ДНК, вызывая изменения в генетической структуре и развитие новых способностей у людей. День 14 октября 2024 года стал переломным моментом в истории астрологии. Астрологи, которые никогда не ожидали такого явления, вынуждены пересмотреть свои представления и традиционные методы прогнозирования. Они понимают, что звезды и планеты имеют еще большую силу и влияние, чем они ранее предполагали. Появление этой ауры тайны и загадочности наталкивает астрологов на новые исследования и эксперименты. Возникает желание раскрыть все секреты и тайны, скрытые за этим днем. Также стоит отметить, что это событие привлекает внимание не только астрологов, но и других научных исследователей. Физики и космологи изучают возможные физические и энергетические процессы, которые могут происходить в этот день. Они рассматривают гипотезы о влиянии гравитационных сил и энергетических полей на сознание и поведение людей.
Это открывает новые горизонты и направления для объединения науки и астрологии в общем исследовании и понимании мира. 14 октября 2024 года стал вехой не только для астрологов и ученых, но и для обычных людей. Они понимают, что живут во времена перемен и значимых событий. Им открываются новые возможности и перспективы, и они готовы принять вызов судьбы и двигаться вперед, несмотря ни на какие препятствия. Каждый человек осознает свою силу и способности и стремится к собственному развитию и достижениям. Важно отметить, что этот день, 14 октября 2024 года, также имеет особое значение для мировой политики. После этого дня происходит масштабный политический переполох, который влияет на отношения между государствами. Лидеры разных стран осознают необходимость изменений и начинают искать новые пути сотрудничества и мирного урегулирования конфликтов. Открывается возможность для дипломатических переговоров и договоренностей, которые ранее казались недостижимыми. Мирные соглашения и международные договоры становятся реальностью, что приводит к укреплению международной стабильности и безопасности. Это явление также оказывает влияние на культуру и искусство. Многие художники, писатели и музыканты находят вдохновение в энергии этого дня и создают произведения, которые отражают его загадочность и таинственность. Новые творческие направления и стили возникают, открывая новые горизонты для искусства. Культурные события и выставки, посвященные этому дню, привлекают внимание людей со всего мира. Нельзя не отметить, что после этого дня многие люди начинают задаваться вопросами о своей сущности и месте во Вселенной. Философские размышления и поиски смысла жизни становятся насущными. Многие обращаются к духовным учениям и практикам, стремясь найти ответы на свои вопросы. Растет интерес к медитации, йоге и другим методам саморазвития и самопознания. 14 октября 2024 года также оказывает влияние на научные исследования. Ученые стремятся понять физический и энергетический механизм, лежащий в основе этого явления. Лаборатории и научные институты со всего мира начинают активно исследовать энергетические поля, космические волны и гравитационные взаимодействия, чтобы раскрыть тайны этого дня. Новые открытия и достижения в науке приводят к революционным изменениям в технологиях и медицине, открывая новые возможности для человечества. Это происходит 14 октября 2024 года, день, который астрологи никогда не ожидали. Это оставит всех без слов. В этот день, 14 октября 2024 года, происходит то, о чем астрологи никогда не думали. Звезды выстраиваются в особенный образ, предрекая большие перемены в жизни людей. Это уникальное явление приносит с собой необъяснимую ауру таинственности и загадочности. Многие люди ощущают необыкновенные эмоции, которые невозможно описать словами. Для астрологов это становится настоящей головной болью, так как они привыкли основывать свои прогнозы на точных расчетах планетарных движений. Однако, в этом случае, гороскопы и прогнозы становятся бессмысленными. Никто не может предугадать, какие перемены наступят после этого дня и как это отразится на судьбе каждого человека. Одинаково сильно это затрагивает как скептиков, так и верующих в силу астрологии. 14 октября 2024 года становится днем, который запомнится каждому человеку благодаря необычным и загадочным явлениям, происходящим на Земле. Безусловно, это несет в себе глубокий символический смысл и предсказывает наступление новой эры в развитии человечества. Это событие привлекает внимание не только астрологов, но и других специалистов, в том числе физиков, психологов и даже исследователей паранормальных явлений. Вместе с энергетическим сдвигом, происходящим в этот день, люди также замечают необычные изменения в окружающей среде. Наблюдаются загадочные светящиеся объекты на небе, странные шумы и вибрации. Многие связывают это с приходом новых форм жизни или контактом с другими цивилизациями. Некоторые люди заявляют о своих встречах с инопланетными существами и получении важных посланий от них. Одним из самых заметных изменений, происходящих после этого дня, является мировое единение и солидарность.
Люди понимают, что единственный способ справиться с глобальными вызовами и проблемами – это сотрудничество и общие усилия. Именно поэтому после этого дня во всем мире начинают создаваться новые международные организации и объединения, направленные на борьбу с изменением климата, урегулирование конфликтов и обеспечение мира. Все жители планеты оказались в состоянии замешательства из-за необычного события, произошедшего 14 октября 2024 года. Что-то невероятное случилось с временем. Оно начало идти в обратном направлении. Это явление стало причиной не только физического беспокойства, но и эмоциональных потрясений. Люди испытывают странную дезориентацию и чувствуют себя потерянными во временных пространствах. Одни совершенно теряют ориентацию в привычном мире, другие пытаются адаптироваться к новой реальности. Астрологи и ученые понимают, что такое явление не имеет аналогов в истории человечества. Они проводят исследования и эксперименты, пытаясь разгадать данную загадку. Однако, ответы на вопросы все еще остаются неясными. Возникает предположение, что причиной данного явления может быть сильное гравитационное воздействие на планету со стороны другого космического объекта. Это вызывает новые расчеты и теории о структуре Вселенной и взаимодействии различных тел внутри нее. Одно из самых заметных последствий этого события – изменение характера времени и его отношения к человечеству. Люди становятся более осознанными и начинают ценить каждый момент своей жизни. Они переоценивают свои приоритеты и начинают стремиться к счастью и настоящему благополучию. Время становится ценностью, которую нужно использовать максимально эффективно. Это приводит к новым открытиям и достижениям во многих областях жизни. Несмотря на все сложности и неизвестность, вызванную этим событием, люди начинают воспринимать его как возможность для личного и коллективного роста. Они осознают, что только через принятие вызова и преодоление трудностей можно достичь новых высот развития. Человечество единодушно стремится к новой эпохе своей истории, полной надежды и возможностей. События, происходящие 14 октября 2024 года, оказывают не только глобальное, но и индивидуальное влияние на каждого человека. Каждый из нас столкнулся с необходимостью переосмысления своей жизни и поиска новых путей. Многие люди начинают задаваться вопросами о смысле своего существования и своем месте во Вселенной. В этот день многие люди обретают новые способности и навыки, которые казались им недоступными ранее. Они начинают проявлять необычные способности, такие как ясновидение, телепатия или телекинез. Это вызывает удивление и интерес у многих ученых, которые стремятся разгадать природу этих явлений. 14 октября 2024 года становится днем, который не только изменяет жизни людей, но и формирует новые тенденции в искусстве. Художники и музыканты находят вдохновение в загадочной атмосфере этого дня и создают произведения, в которых отражается его уникальный характер. Научное и художественное сообщество активно обсуждает эти работы и стремится понять их глубинный смысл и значение. Также необходимо отметить, что происходящие события в этот день интенсивно изучаются в области психологии и медицины. Ученые и врачи стремятся разобраться в эффекте, который это явление оказывает на психическое и физическое здоровье людей. Некоторые обнаруживают положительные изменения, такие как улучшение настроения и самочувствия, развитие интуиции и творческих способностей. Это открывает новые перспективы для применения альтернативных методов лечения и самосовершенствования. 14 октября 2024 года – день, который астрономы считали наиболее благоприятным для наблюдения звезд. В этот день открывается путь для новых открытий и исследований в космологии и астрономии. Становится возможным изучение тайн Вселенной и ее происхождения. Астрофизики получают уникальную возможность наблюдать и изучать самые отдаленные уголки космоса и неизведанные галактики. Это открывает новые перспективы для развития космических программ и международного сотрудничества в области исследования космоса. 14 октября 2024 года становится днем, который запомнится многим людям благодаря необычным астрономическим явлениям. В этот день можно будет наблюдать редкое сочетание планет,
что создаст прекрасный вид на ночное небо. Люди смогут увидеть эти феномены глазами и оценить их красоту и величие. Такая возможность станет уникальным и незабываемым опытом для каждого, кто сможет воспользоваться ею. На этот день также приходится ряд астрологических событий, которые добавляют загадочности и магического влияния. Астрологи отмечают, что это обстоятельство создает условия для осуществления желаний и мечтаний, а также для привлечения положительной энергии и успеха. Многие люди решаются на важные шаги и действия в этот день, полагая, что они будут благословлены удачей и хорошими результатами. Кроме того, исследователи обращают внимание на физические явления, происходящие в это время. Некоторые отмечают усиление магнитных полей и изменение энергетической атмосферы Земли. Это может быть связано с глобальным сдвигом в энергетическом состоянии планеты, что повлияло на ее магнитное поле и воздействие на людей. Вместе с тем, этот день становится временем глубокой саморефлексии и размышления о собственной жизни. Многие люди начинают задаваться вопросами о своих целях и приоритетах, стремясь к личному росту и развитию. Они осознают, что каждый момент жизни важен и ценен, и стараются использовать его максимально эффективно. Этот день, 14 октября 2024 года, становится стартом новой эры в развитии человечества. Возникают научные теории, что это явление связано с изменением коллективного сознания людей. В этот день происходит массовое пробуждение сознания. Люди начинают видеть вещи гораздо яснее и шире. Их разум расширяется, открывая новые горизонты мышления и понимания. Это явление способствует развитию интуиции и способностей к креативному мышлению. Кроме того, эта внезапная изменчивость времени оказывает влияние на погодные условия. Непредсказуемые изменения температуры, сильные ветры и осадки становятся обычными. Это вызывает проблемы в сельском хозяйстве и приводит к нестабильности в экосистеме. Ученые и экологи беспокоятся о последствиях этих изменений и прилагают усилия для их устранения и предотвращения. События, происходящие 14 октября 2024 года, оказывают воздействие на организацию общества. Люди начинают переосмысливать свои ценности и приоритеты. Они становятся более социально ответственными и активно участвуют в делах своих сообществ. 2024 года также становится временем для новых открытий в области технологий. Ученые и инженеры пытаются разгадать секреты данного события и создают новые устройства и системы, которые могут быть использованы для прогнозирования подобных явлений и управления временем. Это открывает новые горизонты для науки и технологий, способствуя прогрессу и развитию человечества. В этот день, 14 октября 2024 года, происходит уникальное астрономическое явление, в результате которого на небосводе появляется множество новых звездных формаций. Звезды образуют впечатляющие констелляции, напоминающие сложные геометрические фигуры и символы. Это непостижимое зрелище вызывает изумление и восхищение у наблюдателей со всего мира. Помимо изменений на небе, происходит и иное физическое проявление. Земля начинает нежно светиться, словно обретает свою собственную ауру. Это придает объектам и ландшафтам особый сказочный вид. Места, которые раньше казались обычными, теперь окутаны таинственным сиянием, которое наполняет сердце людей удивлением и радостью. В этот день также происходят изменения в животном и растительном мире. Некоторые животные изменяют свое поведение, проявляя новые навыки и способности. Например, птицы начинают петь необычными мелодиями, а цветы расцветают в ярких и необычных оттенках. Это придает новые оттенки природе и создает впечатление, что мир стал еще более разнообразным и удивительным. Вместе с этим событием происходит и иное явление. Люди становятся более открытыми к новым идеям и концепциям. Они начинают осознавать свою собственную уникальность и ценность и стремиться к саморазвитию и самореализации. Многие люди начинают пробуждаться к своему истинному потенциалу и находить новые пути в своей жизни. Это приводит к повышению качества жизни и развитию общества в целом. Многие исследователи и эксперты считают, что события,
происходящие 14 октября 2024 года, могут быть связаны с глобальным изменением сознания человечества. Многие люди начинают осознавать свою связь с Вселенной и понимать глубокий смысл своего бытия. Им открывается возможность раскрыть свой потенциал и прожить счастливую и смысловую жизнь. Они начинают искать гармонию с самим собой и окружающим миром, стремясь к духовному развитию и преодолению границ своего сознания. Это приводит к созданию новой культуры и образа жизни, основанных на взаимопонимании, доброте и созидательности. Что касается астрологов, они осознают, что все их предыдущие знания и прогнозы оказались неприменимыми в этот день. Они вынуждены пересмотреть свое понимание космических закономерностей и взаимосвязей. Это открывает новые горизонты для развития астрологии и ее роли в современном мире. Астрологи начинают искать новые способы исследования и интерпретации звездных знаков, чтобы лучше понимать влияние планет на человеческую жизнь. В этот день, 14 октября 2024 года, все люди с почтением вспоминают редкое астрономическое явление, которое произошло в предшествующий год. В истории наблюдается одна из самых ярких и продолжительных комет. Она названа «Лунный огонь». Это небесное тело имеет необычную форму и притягивает внимание своей красотой. Комета с вытянутым хвостом излучает нежное голубое сияние, словно окутывая Землю своей магической энергией. Люди путешествуют по всему миру, чтобы увидеть это удивительное явление и погрузиться в атмосферу загадочности и великолепия. Великие умы исследуют состав этой кометы и ее влияние на планету. Результаты исследований обескураживают многих, так как открываются новые возможности для использования энергии кометы в различных сферах жизни, начиная от экологии и заканчивая медициной. В этот день происходит также грандиозное природное чудо. Вулканы активизируются по всему миру. Мощные извержения и поразительные фонтаны лавы свидетельствуют о силе и энергии Земли. Люди, находящиеся рядом с вулканами, испытывают смесь страха и восхищения перед этими девственными проявлениями природы. Ученые внимательно изучают эти процессы, чтобы понять, как можно предупредить и предотвратить глобальные катастрофы в будущем. Результаты исследований могут привести к разработке новых систем прогнозирования и раннего предупреждения о приближающихся извержениях. Кроме того, этот день оказывает сильное влияние на межпланетные отношения. Ученые обнаруживают новый сигнал из космоса, совершенно отличный от ранее изученных. Сообщение, зашифрованное в специальном коде, пытаются разгадать лучшие умы мира. Результаты этих наблюдений могут изменить представление о жизни во Вселенной и открыть новые пути к межпланетным путешествиям и контактам. 14 октября 2024 года становится днем, когда люди восхищаются красотой и величием природы. Они осознают свою привязанность к Земле и становятся более ответственными за ее сохранение. Взаимодействие с природой становится неотъемлемой частью их жизни, и они стремятся к гармонии с окружающей средой. Это влияет на их повседневные действия, потребительские привычки и выбор профессий. Люди все больше предпочитают экодружественные решения и активно участвуют в экологических инициативах, чтобы сохранить и приумножить красоту и богатство природы. Таким образом, 14 октября 2024 года становится знаковым для человечества. Этот день открывает новые перспективы и возможности для развития науки, технологий, природы и духовности. Люди начинают осознавать свою силу и потенциал и стремятся к преодолению границ своих возможностей. Их усилия ведут к появлению новых открытий, новых знаний и новых достижений. Это становится началом новой эпохи в истории человечества, где гармония и сотрудничество становятся основой для создания мира и процветания. Несмотря на все изменения, происходящие 14 октября 2024 года, астрологам удалось найти в этот день необычную астрологическую конфигурацию, которую они никогда ранее не наблюдали. Эта конфигурация предсказывает события, которые будут происходить в течение следующих 5 лет и влияние, которое они окажут на жизнь людей. Однако, детали этих предсказаний остаются строго секретом и доступны только зарегистрированным астрологам, которые пройдут особую тренировку для их интерпретации.
Таким образом, это становится новым вызовом для астрологов и открывает новую эру в астрологии. В этот день, 14 октября 2024 года, астрологи обнаруживают новое явление на небосклоне, которое они никогда прежде не видели. На северном полушарии происходит совершенное сокрытие одной из самых крупных планет Солнечной системы – Юпитера. Это явление редко встречается, и его последний раз наблюдали еще несколько сотен лет назад. Специальные телескопы и обсерватории со всего света направляют свои взгляды на небо, чтобы зафиксировать это уникальное событие и изучить его влияние на земное пространство. Исследователи с нетерпением ожидают результатов, которые могут помочь расширить наши знания о Вселенной и ее влиянии на нашу жизнь. 14 октября 2024 года станет знаменательным днем для астрологов по еще одной причине. На данный день запланирован масштабный международный астрологический конгресс, где соберутся ведущие ученые и эксперты в этой области со всего мира. На этом мероприятии будут представлены новейшие исследования и открытия в области астрологии, а также проведены дискуссии и обмен опытом между специалистами. Конгресс будет фокусироваться на теме «Связь астрологии с глобальными изменениями сознания человечества». Участники смогут обсудить и разобрать важные аспекты, связанные с этой темой, и предложить новые подходы и техники для более точных прогнозов и интерпретаций. В результате Конгресса ожидается значительное продвижение в понимании и практике астрологии, что способно изменить наше видение мира и наши возможности в будущем. В этот же день, 14 октября 2024 года, астрологи замечают удивительное явление на поверхности Луны. Вселившаяся величественная картина, широко известная как «лунный буревестник». Это неповторимое явление, при котором на поверхности Луны образуется узор, напоминающий грозовую тучу. Эффект достигается за счет сочетания света и тени на специальных участках спутника Земли. Этот феномен интересует не только астрологов, но и любителей астрономии по всему миру. Ученые из разных стран с нетерпением наблюдают и изучают это явление, стараясь понять его природу и возможные влияния на нашу планету и жизнь людей. Это открытие дает астрологии новую возможность для прогнозирования разных сфер жизни и основываться не только на планетарных движениях, но также на астрономических наблюдениях. В этот день, 14 октября 2024 года, астрологи обнаружили еще одну интересную особенность, связанную с положением планеты Марс. Было замечено, что на эту дату приходится максимальное сближение Марса с Землей за последние несколько столетий. Это явление называется большим оппозиционным сближением. В такое время Марс становится особенно ярким, и можно наблюдать его на небосклоне без использования специального оборудования. Астрономы со всех уголков планеты приступили к наблюдениям и исследованиям, чтобы лучше понять природу Марса и его влияние на земную атмосферу. Результаты этих исследований могут внести важный вклад в развитие астрологии и помочь астрологам предсказывать события, связанные с Марсом, с еще большей точностью и надежностью. К этой особенной дате, 14 октября 2024 года, также приурочена предстоящая распродажа астрологических книг и оборудования по всему миру. Множество издательств и магазинов организуют специальные акции и скидки для всех, кто интересуется астрологией и хочет погрузиться в мир знания и исследований. На этих распродажах можно будет приобрести книги о планетах и знаках зодиака, астрологические карты и комплекты для предсказаний, а также получить консультацию от профессиональных астрологов. Это отличная возможность для всех любителей астрологии расширить свои знания и погрузиться в увлекательный мир астрологических исследований. Кроме того, 14 октября 2024 года станет днем, когда астрологи проведут глобальный эксперимент по совместному предсказанию будущих событий. Они соберут информацию от астрологов со всего мира о предполагаемых событиях, которые могут произойти в ближайшие годы. После анализа всех данных будет составлена сводная картина, которая позволит увидеть общие тенденции и возможные сценарии развития. Это экспериментальный подход к астрологии, который поможет понять, как совокупное знание и опыт могут улучшить прогнозы и интерпретации. В этот день, 14 октября 2024 года, также отмечается рост интереса к астрологии среди молодежи.
Многие молодые люди начинают изучать астрологию как хобби или даже профессию. Вузы и курсы астрологии становятся все более популярными, а молодые астрологи начинают создавать свои блоги и каналы на YouTube, чтобы делиться своими знаниями и опытом. Эта тенденция способствует распространению и развитию астрологии как науки и дает возможность молодым людям проявить свой талант и внести свой вклад в развитие этой области. Кроме того, на этот день, 14 октября 2024 года, астрологи предпринимают попытку установить новые стандарты и правила для астрологической практики. Они проводят обсуждения и взаимодействие со всеми заинтересованными сторонами, чтобы определить общие принципы и этические нормы, которыми должны руководствоваться астрологи. Это важный шаг для создания лучшего понимания астрологии и ее роли в современном обществе, а также для защиты прав и интересов практикующих астрологов. В результате этих усилий астрология может стать еще более признанной и уважаемой областью знания. Таким образом, 14 октября 2024 года становится не только днем, который астрологи никогда не ожидали, но и ключевым моментом в развитии астрологии и ее влиянии на мир. Этот день открывает новые горизонты для исследований и практики астрологии, стимулирует рост интереса к этой области среди молодежи и обеспечивает установление новых стандартов и правил. Астрология становится все более признанным и уважаемым полем знаний, способным помочь людям лучше понимать себя и мир вокруг себя. Дополнительно, в этот день, 14 октября 2024 года, астрологи планируют провести специальный эксперимент на международном уровне. Они собираются создать глобальную астрологическую карту, включающую данные о рождениях и географических координатах людей со всего мира. Затем они анализируют эти данные, ищут связи между различными астрологическими факторами и событиями в жизни людей. Цель эксперимента – проверить, насколько точны и достоверны прогнозы, которые астрологи делают на основе астрологических карт. Если результаты эксперимента будут положительными, это поможет укрепить авторитет астрологии и подтвердить ее значимость в современном мире. Это также может вдохновить дальнейшие исследования и развитие методов и подходов в астрологии. В дополнение к вышеуказанному, 14 октября 2024 года будет также днем, когда астрологи проведут самую масштабную онлайн-конференцию в истории астрологии. Это событие будет собирать не только ученых и экспертов, но и тысячи астрологических любителей со всего мира. Конференция предоставит возможность смотреть лекции и презентации ведущих специалистов, обсуждать темы в специализированных форумах и сетевых группах, а также задавать вопросы и получать консультацию от опытных астрологов. 14 октября 2024 года становится знаковым днем для человечества. Этот день открывает новые перспективы и возможности для развития науки, технологий, природы и духовности. Люди начинают осознавать свою силу и потенциал и стремятся к преодолению границ своих возможностей. Их усилия ведут к появлению новых открытий, новых знаний и новых достижений. Это становится началом новой эпохи в истории человечества, где гармония и сотрудничество становятся основой для создания мира и процветания.